Приветствую каждого нового зрителя на канале и мною ли это вам, уважаемые постоянные зрители и подписчики. Одна из самых поразительных особенностей жителей Болотного Мордора – это тотальный самообман за путинского плебса. Причем рассуждают эти товарищи потрясающе непоследовательно. Самый распространенный пример – все, что говорят на Западе про российскую агрессию, по мнению народа населения Федерации, ложь и фейки. Но в то же самое время с особенным рвением и торжественностью цитируются любые западные, европейские или американские источники, в которых продвигаются лживая кремлевская повестка и другие нужные Кремлю нарративы о российско-украинской войне. А чего постоянно так и хочется ткнуть носом? Вы уже как-нибудь определитесь, российские оккупанты? Или на Западе только ложь, или не нужно трубить про очередные высеры очередного явно обласканного Кремлем Такера Карлсона и ему подобных. Еще один верный признак самообмана патриотов, когда они без единого ответного аргумента или доказательства пытаются отрицать гигантские потери своего мясопушечного недовойска. На этом канале вышли уже десятки видео сравнений потерь живой силы и абсолютно всей боевой техники агрессора РФ и защищающей свою родную землю от чужеземных захватчиков сил обороны Украины. В каждом из этих роликов я называл источники и давал в описании ссылки на те ресурсы, из которых черпал статистику потерь Украины и России. Будь то сайт независимых и объективных исследователей ОРИКС или англоязычная статья в Википедии про потери украинской и российской авиации – или будь то официальные доклады британского, немецкого, американского или даже китайского оборонных ведомств. Самый частый и примитивнейший ответ из блотного модера на такую статистику – вы все врете. И все. Никаких источников альтернативной информации. Возвращаясь к источникам, предлагаю российским агрессорам задуматься, а что же на всю Россию не нашлось 5-6, да хотя бы одного патриота-волонтера, которые бы вели… Свой российский подсчет от минусованной украинской и российской военной техники, по примеру экспертов нидерландского ресурса Орикс. Чтобы верующие в путинский прорыв, надрыв, подрыв и в конечном итоге разрыв собственного седла, при случае могли ссылаться на таких исследователей потерь. Потери имеющих фото или видео или другие документальные подтверждения. Нет у зрителей из Федерации ответа и на этот вопрос. Ну так я отвечу. Не ведут российские любители нападать на соседние страны под счет потерь, потому что знают, что вертят ЗСУ, их российскую так называемую армию, с самых первых часов 24 февраля 2022 года и по сей день. Вертели, вертят и будут вертеть. Потому что, во-первых, самоуверенные в СРФ недооценили силы обороны Украины, за что и выгребли в марте 2022 так, что вынуждены были спешно съеп... <кхм> сбежать из Киевской, Черниевской и Сумской областей. Собственно, российские агрессоры решили недооценка силы обороны Украины первые 9 месяцев с начала полномасштабного российского вторжения в Украину. Так что наймиты Путина еще успели получить разгромное поражение в Харьковской области, когда Збройние силы Украины. Меньше чем за две недели сентября 2022 освободили более 3000 квадратных километров территорий Харьковской, Луганской и Донецкой областей. А еще в СРФ получили по самой скрепы в ноябре 2022 когда силы обороны Украины вынудили путинскую орду отступить из единственного оккупированного с начала вторжения областного центра Херсона и всего правого побережья Херсонской области. Во-вторых, Потери российских агрессоров в разы превышают потери ЗСУ, потому что, как бросились вспоминать сами же имперские пропагандисты, когда летом осенью 2023-го наступали силы обороны Украины, так вот, потому что наступающая сторона всегда несет большие потери. Поэтому, во-вторых, за 27,5 месяцев от начала преступного нападения РФ на Украину ЗСУ наступали в общей сложности не дольше 6 месяцев. А остальные, уже почти 22 месяца российско-украинской войны, наступала, причем большую часть времени по всем фронтам, именно российская так называемая армия. И местные штурмы, изобретение именно вооруженных сил Российской Федерации. И уже сотни, сотни сопливых видео, обманутых на митов Путина Шойгу, которым обещали шакалить на второй и третьей линии, но которые через две недели мобилизации бросали в местные штурмы, и которых оставалось где 30, где 20, а где 13 человек из роты. Еще одно сугубо российское явление. В то же самое время, благодаря куда более профессиональным офицерским кадрам Збройных сил Украины, благодаря куда более точным и оперативным, чем у ВСРФ, разведданным западных союзников Украины, Наконец, благодаря значительно более современному вооружению и высокоточным боеприпасам, силы обороны Украины даже за пять месяцев прошлогоднего наступления несли фактически один к одному потери в личном составе, а по количеству уничтоженной техники врага даже превзошли окопавшихся орков. В положительном смысле превзошли, то есть понесли меньшие потери. Так, на основании подсчета у независимых ассент-аналитиков с начала июня и до начала сентября 2023 на Такмакском и южно направлениях имеющие фото или подтверждения потери ВСУ составили 518 единиц техники, а потери, зарывающихся в чужую землю оккупантов ВСРФ, составили не менее 600 единиц боевой техники. На 10 ноября 2023 года журналисты русской службы BBC установили имена 3755 российских военных, погибших при отражении украинского контрнаступления год тому назад. При этом сами же исследователи считают, что эту цифру можно смело умножать на 2. Таким образом, за 5 месяцев украинского наступления в 2023 году в СРФ потеряли 200 порядка 8 тысяч человек. Также можно предположить, что в момент наступления приблизительно такими же были и наши украинские безвозвратные потери. Штурмовавшие больше 10 месяцев Бахмут кадровые российские военные, а потом ЧВК Вагнера их шторм З или шторм Зек Камикадзе подразделениями, потеряли, согласно озвученных самим Пригожным данных, только 200 и не менее 20 тысяч захватчиков, что недавно получило подтверждение в докладах британской и американской разведок, а также при подсчете все тех же журналистов BBC и Медиазоны. Плюс еще до 5200 потери кадровых российских военных, участвовавших в штурме Бахмута до подключения вагнеровцев. Плюс еще порядка 60300 раненых. Все на том же бахмутском направлении с февраля 2022 по конец мая 2023. Потери российских агрессоров в боях за Авдеевский укрепрайон – в боях, которые продолжались 22 месяца, по оценкам все тех же независимых ассинт-аналитиков, еще от 30 до 35 тысяч путинских вояк, плюс от 60 до 85 тысяч раненых. При этом, по оценкам западных же аналитиков, общие потери сил обороны Украины при обороне Бахмута достигают 50 тысяч человек что с учетом на порядок лучше налаженной эвакуации раненых говорит о максимуме 7 тысяч погибших украинских героев и более 40 тысяч раненых. Потери боевой техники российских оккупантов и украинского войска при обороне Авдеевки по подсчетам независимого асинт-аналитика НАЛСЕО, составили разгромные 666 единиц уничтоженной боевой техники путинских намитов против 57 единиц потерь украинских танков и другой бронетехники, что дает соотношение потерь 11 к 1. Каково соотношение потерь в живой силе ЗСУ и так называемой российской армии? Хорошо для орков, если 1 к 5, то есть защитники Украины потеряли при обороне Авдеевки по самым максимальным оценкам от 6 до 7 тысяч погибших героев. Однако более 30 тысяч наших получили ранения. Итого, только в сражениях за три локальных района, в битве за Бахмут, во время украинского контрнаступления 2023 года в Запорожской и на юге Донецкой областей, И, наконец, в битве за Авдеевку российские оккупанты потеряли как минимум 58 чоловік ми и около 150 тысяч ранеными 300-ми. Втраты Збройних сил Украины на цих же ділянках за оцінками незалежних дослідників складают суммарно максимум 22 тисячі загиблих героев, але близько 100 тысяч поранених. Окремо наголошую, що сьогодні були проведені максимально можливі втрати захисників України, натомість втрати підступних та злочинних російських загарбників було надано по нижньому краю. Але і в такому разі співвідношення загиблих майже один до трьох не на користь російських загарбників. А якщо врахувати, що решта війни проходила та проходить у постійних місних штурмах наступаючого ворога, то реальне співвідношення куди ближче до 1 до 4. І, звичайно, це моє суб'єктивне припущення, але орки не витримають іще 2,5 роки подібних втрат. Надарвуться, сорвуться і повернуться к ліцом своєму настоящому врагу. Путінській банді воєнних преступників і воров. Шановні співвітчизники. Сьогодні хочу нагадати, що ваша підписка та репости цього ролика у вашій соціальній мережі також суттєво допомагають в нашій спільній інформаційній боротьбі проти російських агресорів. Sенse Vincis, друзі. Переможемо знання!